Меня зовут Роман, я приехал из города Калининград. Участвую в компетенции, если мне не изменяет память, то фрезерные работы со станками ЧПУ. А как ты впервые узнал об этой компетенции и как ты решил заниматься именно этим? Ну, собственно говоря, выбора у меня большого не было. У нас учитель информатики в школе, он является инженером-конструктором по специальности, по своей. Вот, и так сложился ход событий, можно сказать, что у него появилась возможность подготовить команду к областному чемпионату. Вот. То есть появилась возможность начать готовить людей, то есть и самому как-то расширять свой кругозор в этой специальности. Вот. И, соответственно, приобщая к этому детей. Какими 5 самыми главными словами ты мог бы объяснить, чем ты занимаешься человеку, который совершенно не представляет ничего от этой деятельности? Ну, это, скорее всего, будут глаголы какие-либо, но... Глаголы из серии «я думаю», «я делаю», «я пишу», «я сочиняю», не знаю, я придумываю, опять же. Какой совет ты мог бы дать тем, кто будет смотреть это видео? Не повторяйте моих ошибок. Какой вопрос ты мог бы задать нашим организаторам? Либо, может быть, у тебя есть какие-нибудь предложения? Ну, в связи с наболевшим могу порекомендовать им, я не знаю, все-таки разобраться с логистикой, то есть с вот этими трансферами, потому что очень часто нас просто не могут забрать с Крокус Экспо. То есть все.